Орбитальный сварочный аппарат TATE– это ключевой инструмент в производстве полупроводников, где каждая сварка должна быть идеальной. В среде, где даже мельчайшая частица способна повлиять на работу оборудования, TATE обеспечивает абсолютно чистые, гладкие швы без окалины и загрязнений. Наша технология гарантирует повторяемость, полную цифровую запись параметров и соответствие отраслевым стандартам. Идеально подходит для монтажа трубопроводов ультрачистых газов и жидкостей. TATE – выбор тех, кто работает на передовой технологии. Свяжитесь с нами и узнайте, как наш аппарат впишется в ваш процесс.